Так храпит. Такой шкодный. Только что посвистывал, сейчас храпит. У нас сегодня день влюбленных. Ну, как, собственно, везде. Ну что, выспался, красавчик? А посвистеть? А посвистеть? Носик такой, курносик. Язык вывалил. Эх ты! Итак, поздравляю всех с Днем Святого Валентина. Желаю счастья, здоровья, самое главное, океаны. Полные океаны, громадные океаны, полные океаны. Не перебивай меня. Безумной любви. Двухсторонней, взаимной любви. Ну, давай еще разок спой. Ага-иго. Ну, здравствуйте. Ну, здравствуйте. Ну, давай. Ты доченьку жду. Классно. Ночь была очень холодная. Ночью было 8 градусов тепла. Ты что орешь? Сегодня 26, плюс 26. Днем 26. Пошли, билетики покажем. Нас какие растут громадные. Прямо на пальме. Как они называются, боже мой. А если каменюка на голову упадет? Вот тут еще одна ленивая река. Только по той реке мы плавали, обязательно надо было садиться в круг. А здесь надо обязательно одевать спасательный жилет. Красотень. Потрясающий вообще парк. Работка. Вот так целый день плаваешь вместе с людьми. Если надо, их спасаешь. Я бы тоже таким спасателем пошла. Вон их тут сколько. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. Около 10 всегда. Начинаются волны. Плывем. Все, пошли, попали. Надо мне камеру прятать под шапку. Давай. Ну давай, уже плывем. Плывем. Давай, уже плывем. Давай. Ой, классно как. Давай уже в общую речку, давай. Ура. Как будто бы вулкан. Веселая. А меня качает. Оба, сейчас повернет меня назад. Потом меня повернет вперед. Лайфгарды сидят. А вот он островочек. Ну, давай.
Ой, пошли под мост, пошли под мост. Так, музычка, тихо, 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 музычка, тихо, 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 тихо. Это опять же музыка оттуда, откуда. А там небо начинает затягиваться тучами, реально вчера такие тучи пришли. Я думала, что будет ливенецкий. Нет, ничего не было. Но ночь была очень холодная, порывы ветра такие были сильные. Вон она как сильно вода. Вот сильные струи воды вытекают, бьют вот из этих стенок, и поэтому... Тихо, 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 не надо тут сильно. Везде включены эти, так сказать, устройства, чтобы музыку передавали. Опаньки. Такой красивый музыкальный инструмент, это как она называется? Губная гармошка. Отсюда тоже место отплытия. Девчонки. Ой, как здорово. Музыка, тихо, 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 тихо. Опять я пошла задом. Мы сегодня на аттракционах не катались, как-то не до этого. Надо было согреться. Так хорошо. Он такое колючее дерево. Там на нем колючки, а сверху вообще такие громадные колючки. И попробуй туда залезть на него. Никто никогда не залезет. Как здорово. Боже, какая лепота. Спасательный круг побежит. Прячу камеру. Ой, я поплываю уже все. Еще одну. Намочила, конечно. Еще одну. Идите вы нафиг. Мне и так не жарко. Люди убегают. О, холодно. Ой, как здорово, боже мой. Не надо меня поливать, не надо. Вон он, водоворот. Прямо отсюда бьет. Такая струя. Еще один мостик. Так, а как же мне теперь выходить, интересно? Вместе с камерой. Или еще кружочек сделать? Ой, какой красивый мальчик. Ой, какой красивый. Оттуда вода выплевывается. Сейчас он будет плеваться водой. Вон он плюется. Ах ты засранец. Вот так вот. Классный такой. Ой, как хорошо, господи. Ну что, надо выходить. А как же выйти? А ты же выйдешь. Я уже потихоньку. Ух, вышла. Кружок, плыви. Плыви, кружочек. Так, такое сильное течение. Я иду ногами, меня аж выталкивает с воды. Если честно, чуть-чуть примерзла. Вон сколько людей стоит в очереди. Чтобы прокатиться на этом сумасшедшем просто сумасшедшем аттракционе. Они залезают туда вверх, их ставят в трубу. И из-под ног вытаскиваются задвижка и все, и ты летишь с высоты, такой высотищи под своим весом. Бешеный полет. Ай, какая ты сильно течет. Ура! Ой, как хорошо, господи. Эти цветочки называли мимоза. Вот у нас растет такая мимоза, только она ярко-ярко такая, вернее, нежно-нежно. Это красная, она такая розовая. А вот это она красная. Гляньте, какая красавица. Боже, какая прелесть. Итак, все, пошли. Какая красотень. Построили такое чудо. И оно будет давать деньги каждый день, причем бешеные. Один раз построил и забыл. Поддерживаешь, конечно, чтобы ничего не нарушилось. А вот это вот детское место. Ну, либо для тех, кто, может быть, не умеет плавать, опять же. Ну, скорее всего, что-то детское.
Ой, как хорошо, Господи. Так, тучки. Кажется, дождь начинается. Кажется, дождь начинается. Точно, кажется, дождь начинается. А вот отсюда вот они вылетают. Вот те, которые оттуда летят. Сейчас будет вылетать. Я представляю. Наверное, людей очень полных, может, туда не пускают, потому что застрянет и трындец. Я знаю, что по росту точно, если маленький ребенок, там какой-то рост, ниже определенного роста, не пускают. Ну давай. Давай, ты где? Короче. Обаньки, пошли. Слышу. Вон он. Ух! Девчоночка маленькая. Класс. Вот так, наверное, мы в свет приходим. Вот так вот нас сбрасывают откуда-то, мы такие фух ногами вперед. Нет, мы головой вперед. Итак, restrooms, showers and lockers. Lockers это вон там эти ящики такие, которые закрываются на замок. Вы можете себе купить такой лакерс, спрятать туда ваши ценные вещи, которые вы с собой сюда взяли или не взяли. И вот тут начинается пляжик. Настоящий пляж с настоящим песком, с настоящими волнами сейчас начнутся. А вот такую вот кабану можно купить. Ну, с тем, чтобы якобы быть подальше от людей. Мало ли там, допустим, Стив Джобс. Ой, его уже нет, к сожалению. Допустим, Алла Пугачева приедет. Не захочу, чтобы ее все видели. Вот она себе такую штучку снимет за $400. Или Филипп Киркоров, например. И будет прятаться от людских глаз. Занавесочки, все это прочее. А мы простые смертные, мы вот там. Слава Богу, нам не от кого прятаться. Слава тебе, Господи. Ну что, до свидания. Аквапарк, небо затянулось тучами. Уехали. До свидания, Волкана Бэй. До новых встреч. Какие красавцы, красавцы. Все, переодеваемся и домой. Это февраль месяц, середина февраля. Сколько необыкновенных цветов. В автобусе дефибриллятор. В автобусе штук 8 телевизоров. Ой, сиденье интересное водителя. Я себе тоже такое хочу. Так вот. Уже подъезжаем к гаражу. Вот наш паркинг, гараж. Это так отражается в стекле. Baby, don't push me.